Всех поздравляю с праздником с замечательным Пасхи, вот, которая учит, напоминает нам, что жизнь она бессмертная здесь начинается, и чтобы достигнуть вот той жизни вечной, это наш спектакль об этом, Потому что если Христос только воскрес Исторически, но не в нашей жизни, не в наших сердцах, ну, тогда оно бессмысленно все и никакой пользы не приносит после вот таких конкурсов вот, э, воскресные школы идут куда-то У нас опыт был хождение в, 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 школы, в школы именно э, там мы ставили спектакль рождественский и вот э, после пасхи тоже нас приглашают в школы чтобы э, людям открыть открыть что-то христианская духовная жизнь вот. Уж я-то попощуся, уж я-то помолюся, ни за что не буду кушать мороженое и почаще стану ходить в церковь. Идет великий пост. Не буду. Я буду постить. Я буду молить. Я буду. Буду ходить в церковь. Ха-ха-ха! Да брось ты, Ванюха. Только кусочек маленький съели. А как же пост? Это ведь для некультурных. А ты, Ванюха, вори культуры. Скорей покупай. Ты же раньше пришел! Это твое мороженое! Так у них всегда и бывало. Только соберется Ванюха доброе дело сделать. жирком В нем смысл любви разжигает. Жадко! Жадность! А ваш Наша воскресная школа действует уже 8 лет. Вот, детки подрастают, вот маленькие приходят. Видно, очень интересно. Мы каждое воскресенье башка проводит уроки закона Божьего. А вот к праздникам Рождество и Пасхи. Раньше мы готовили просто такие вот выступления. Сейчас у нас появилась замечательная актриса, которая Работает в театре Милана Франка Светлана Рус, Она нам помогает. Поэтому, наверное, это тоже большая ее заслуга. Вот найти спектакль, спектакль – это одно. Организовать деток. Ну и плюс ее огромная работа. Мы очень рады, что нас приглашают на этот фестиваль. Вот у нас море впечатлений. Надеюсь, что это только начало нашей такой работы. А вот, познакомься. Я чистота. Каждый раз, когда ты побеждаешь свое сластолюбие, я приближаюсь к тебе. А я простота, пока ты надеешься на голос своего, ты поистине брат мой, Но когда уплываешь на свое... Пойдемте же скорее к отцу во дворец. Пойдемте, но будет легким и трудным. Ведь жирко еще жив, и жадко еще жив, а ваш муха еще полотен. И в тебе, братец Иоанн Царевич, еще много от прежнего вонюхи. Так что держи меч покрепче, меня молитвы не забывай. Будь верен Богу до смерти, и он даст тебе венец жить.